Це Андреас Умланд, політолог, викладач викладачкої академії, співробітник Інституту євроатлантичного співробітництва. Андреас, вам удобні, може бути по-русски? Так, да, я думаю, вчора ми э, намагалися українською говорити, але буде швидше. Э, швидше російсько. буде російською. Да. Uh -huh. ну, спасибо, що опозданням все-таки прийшли к нам. От ви тільки що э, слышали мнення британської газети Гардіа на тому, що потрібно підприємство. В частности, Гардиан предлагает отключать уже, не дожидаясь, я так понимаю, каких-то новостей из Москвы, уже отключать Россию от SWIFT. С вашей точки зрения, какие шаги вообще могут повлиять сейчас на Россию? Да, я согласен вот с этим мнением Гардиан. Я думаю, второй инструмент был бы еще так называемые импортные санкции. На сегодняшний день Европейский Союз только применяя так называемые экспортные санкции, то есть он ограничивает экспорт определенных услуг и товаров из Европейского союза в Российскую Федерацию. А должны быть, как мне кажется, тоже импортные санкции. Вдобавок к отключению от SWIFT, например, ограничение импорта нефти из, из России. Эту нефть можно было бы покупать у других стран, это не так проблематично, как скажем с газом. Мне кажется, наверное, сейчас просто эта дискуссия заново так возникла, потому что встала другая или началась другая вопрос, началась другая дискуссия, встал другой вопрос. Это поставка оружия mm -hmm. и в связи с этим вопросом поставки оружия было очень много разных мнений. Было, были мнения, которые люди, которые говорили, что нужно поставлять оружие, были тоже хорошие аргументы против того, чтобы поставлять Оружие. Ну, например, один аргумент против поставки Украины оружия это то, что это оружие может попасть в руки пророссийских сепаратистов или российской армии, а потом этим оружием может быть обстреляны жилые кварталы и угу. можно создать какую-то историю что якобы западное оружие она убивает там наших людей и, и сделать какую-то да, политическую да, да. Но, технологию. Но это, мнение, простите, перебью. это мнение исходит из того что в украине как бы остается очень высоким высоким уровень коррупции и остаются да, люди которые якобы могут работать на российские спецслужбы это, это да но, но на войне как на войне там и может угу. быть такое что оружие попадает к врагу это тоже если бы не было бы коррупции такое могло бы случиться и в связи с этим очень большие опас опасения mm -hmm. что вот это оружие может быть потом как-то э, применяться или будет как-то вовлечено в какое-то уби убийство гражданских лиц mm -hmm. И в связи с этим началась заново э, дискуссия, а если это так проблематично с поставкой оружием, какие у нас есть другие инструменты? Mm -hmm. И выходит, что э, кроме э, э, нет, нет, выходит, что очень, еще очень много других инструментов осталось, mm -hmm. э, что э, все-таки завязанность, экономическая заповязанность между Россией и Европейским Союзом, оно тесное, и есть очень много рычагов, только пока что не было достаточной воли их применить, и я думаю, что сейчас это будет более широко рассматриваться и не будут применяться только какие-то маленькие шаги, там чуть-чуть расширить список там, людей, на которых там, которым не выдают визы или что-то такое, а будут сейчас думать про какие-то более глобальные шаги, как отключение SWIFT и, я надеюсь, тоже про ограничение импорта энергоносителей из России. Скажите, ну все-таки всех, естественно, интересует, что же было в этом плане и кто... Кто был первый? Первый ли предложил Путин? А ЕС уже ответила своим планом, либо первый, первым этот план родился там во Франции и Германии. А, Все-таки, естественно. Здесь, в Украине, людей больше всего интересует то, что же в этом плане, и, ну, грубо говоря, нет ли там позиций, по которым Украина окажется в проигрыше. Собственно, не фигурирует ли там федерализация, либо какие-то другие а, способы, под которыми Донбасс вернется в состав Украины, но ну, фактически останется серой зоной, вооруженной, и непонятно, что с ней будет делать. У меня нет информации насчет Естественно, но... э, ни, ни путинского mm -hmm. плана, если он вообще был, или если, там, э, если это было что-то, более-менее серьезные, и у меня тоже нет информации насчет этих предложений. Может быть, уже сегодня я просто не, не ну, смотрел ждем, ждем. новости каких-то, какой-то информации. Ну, Я не могу себе представить, что это будут какие-то глобальные уступки для, для, со стороны для, для Путина. То есть может быть ему будет предложено какой-то вариант, чтобы он сохранил лицо. То есть какая-то сделка. Например, -то, я не знаю. Э, Но вчера э, мы говорили э, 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 о, о, о едином экономическом пространстве, да, о том, что возможно да, это да, как, да. Как, как рычаг, потому что, судя по всему, да. давить... Э... Да. Ну да, это. Ну, дело в том, что это уже очень старое предложение. Оно, в принципе, да. уже было сделано в 2003 году и сейчас возобновляется но это, конечно, тоже трудно в том отношении, что пока Крым остается как бы в руках России, я не думаю, что будет какого-то глобального нового договора между Европейским Союзом и и Россией. Но это, я думаю, это скорее сигнал, вот, скажем, российской элите, что есть mm -hmm. есть еще другое будущее, как бы вот можно вот избежать всю эту конфронтацию. если если избежать эту конфронтацию и вернуться к статусу КВО, то можно построить совершенно новое там, сотрудничество между Россией и Европейским Союзом. Я боюсь, что уже с Путиным, с этим режимом уже этот, этот путь, наверное, невозможен, но при другом руководстве, я думаю, остается такая альтернативная ситуация альтернативное развитие. Mm -hmm. Скажите, ну вот с вашей точки зрения, вот видите, у нас тема такая «Чемужливая угода с Путиным». С вашей точки зрения, возможен какой-то план, на который он может согласиться и который не включает э, ни, скажем, ни, ни федерализацию Украины, ни, э, ни превращение Донбасса в какую-то такую вот зону с неопределенным статусом? На что? Вот я понимаю, что мы сейчас спускаемся там в... Mm -hmm в спекуляции, в предположении, но чисто теоретически, на что бы он смог согласиться? Ну, не знаю, это кремленология, так, да. так называемая. Я думаю, что там можно было бы просто придумать какой-то какой, -то, какой -то символический шаг, Uh -huh. который бы в России для внутренней публики мог бы быть представлен как, победа, как, да? как некая победа, uh -huh. но самое главное было бы какие-то, ну скажем, или санкции, или угрозы существенных санкций, которые бы подорвали, скажем, российскую экономику или российский бюджет. Потому что если посмотреть на российский бюджет, то больше трети российского бюджета состоит из этих экспортов в Европейский Союз, и там самую большую роль играет нефть. И с газом это более сложно, потому что там есть некая взаимная зависимость между Россией и и эм, Европой. России нужны эти деньги, Европе нужен этот газ, и его нельзя эм, э, как бы в другие, э, э, то есть там там вот эти проводы есть, э, газопроводы, и только через них можно больш, большое количество газа э, э, переводить. С нефтью, которая намного большую роль играет для российского бюджета, другое дело, потому что эту нефть можно и где-то у других стран купить, и там их можно возить через танкеры, их можно через Северную Африку или откуда-то откуда еще поставлять. Меня, честно говоря, удивляет, что до сих пор этот вопрос еще не обсуждался. Не Есть известный немецкий специалист по российско-европейским экономическим отношениям Роланд Гетц, который уже несколько лет тому назад писал, что в принципе, эм, что касается нефти, можно можно было можно было бы проводить санкции, mm -hmm. потому что это не настолько щекотливый вопрос, как газ. С газом это более сложно. Для Германии в первую очередь. Да, и для Германии, для других стран. Ну, Германия mm -hmm. она все-таки она сильная, это, и она имеет там свои. Я думаю, там скорее всего идет речь идет о скажем, Болгарии или Словакии, Словении, такие, скажем, более, более слабые страны, которые... Но и для них можно было бы придумать какие-то какие варианты. Ну вот вы буквально, если я не ошибаюсь, в декабре вместе с другими экспертами предложили там, по-моему, 10 или 11 шагов. Да, с Константином Федоренко, который тоже у вас. Да, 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 и, да, и, совершенно том, верно. Да. Возможного, скажем, решение этого вопроса через изменение стратегии поведения Запада по отношению к России. Но с вашей точки зрения, могут ли вообще работать какие-либо договоренности? Мы ведь видим, что любые договоренности, экономические, политические, дипломатические, могут нарушаться в любой момент. И понимают ли это западные лидеры, вот, отправляясь в Москву с какими-то предложениями, то есть есть ли смысл вообще договариваться? Ну, я надеюсь, что понимают. Мы в этой статье с Константином мы, мы только писали о том, как Запад может помочь Украине. Там, в частности, там была речь о том, как можно компенсировать подрыв инвестиционного mm -hmm. и делового климата сегодня в Украине. Это большая проблема. Это потому публично что... дав Украине, ну, либо обещание, либо надежду что она все-таки будет принята. Ну это один из инструментов, это перспектива членства. Mm -hmm. И в частности, это тоже не новое предложение. Это страховка, страхов... страховочная система для для политических Mm -hmm. рисков против политических рисков, рисков для прямых инвестиций. Я думаю, что касается России, тут, я боюсь, только работает какой-то механизм угроз, санкций и такая довольно жесткая позиция, жесткие меры. Ну, можно было бы просто создать некую связь между санкциями и поведением сепаратистов. То есть если они более агрессивные, то э, вводятся новые санкции. Если агрессивность снижается, то э, некоторые санкции, может быть, э, убирают. То есть э, такой какой-то механизм, который, собственно, не будет договором, а просто механизмом. Э, э, потому что вот эти договоренности, мы это уже знаем, в принципе, э, это идет до, можно даже до 1975 года. Это, э, конференция о безопасности и сотрудничества в Европе, которая определила незыблемость границ в Европе и Будапештский меморандум, Харти, Парижская хартия, там, этот план Саркасии, там, документ ОС, ОСБ, ОСБ про, про войска в Приднестрове, mm -hmm. Женевская декларация, Минский протокол и так далее. То есть все эти договора, они, они в конечном счете они оказались бездейственными, поэтому нужно вот более в более жестком порядке работать. Скажите, а с вашей точки зрения, что говорит о том, что Запад ну, скажем, либо прозревает, либо меняет свои отношения по отношению к России. Все-таки и все инстанции, все институции ЕС – это сложные бюрократические органы, в которых очень сложно принимается решение. Точно так же и НАТО – очень сложный организм. Что говорит о том, что и ЕС, и НАТО понимают угрозу и готовы ее отражать. Ну, структурная проблема с ЕС. Я думаю, НАТО это другой вопрос, потому что ну НАТО тут я, я, на самом деле не играет большую роль, потому что НАТО не будет э, пока что принимать э, Украину в свои ряды. Это просто напросто связано с тем, что э, население членов стран-членов НАТО, оно не будет готово к тому, чтобы принять страну, которая находится в военном конфликте с, с, с ядерной сверхдержавой. Mm -hmm. То есть это просто личный интерес, скажем. То есть, грубо каждого... говоря, э, э, население тех стран, которые входят в НАТО, не готово посылать своих солдатов на войну Да, в и, и пойти ну, на какую-то прямую конфронтацию, э, то есть этого не будет. Поэтому mm -hmm. главный э, главный актор, главное действующее лицо здесь Европейский Союз. и там. Главная проблема, структурная проблема в том, что внешняя политика как бы общая, но она базируется на консенсусном принципе. То есть у каждой страны, члена Европейского союза, в принципе, есть возможность вето, потому что нет общей внешней политики. То есть она как бы общая, но решения принимают не органы ЕС. Европейская комиссия или э, Европейский, э, или Европейский совет или Совет Европейского союза. Э, а в принципе всегда должны все 28 члены страны согласиться с каким-то документом. Или, по крайней мере, они должны э, воздержаться. Mm -hmm. Но каждая страна имеет э, возможность к сожалению, вето. И поэтому... Это долгая и, процедура. Да, и Россия знает это, и она с этим играет. И она давит там на Кипр, на, на Грецию, на Болгарию, на Венгрию. На То есть и это, это слабые страны, и которым там можно что-то предложить или чем-то угрожать. И, и поэтому внутри Европейского союза идет постоянная, так сказать, работа вот с этими странами, которые находятся под нажимом. России. Но сейчас главная проблема стала Греция, которой там тоже предлагается деньги со стороны России, там снятие эмбарго на, на, на импорт продовольствия mm -hmm. и так далее. И теперь придет, приходится работать с и Грецией. Раньше это были другие страны, которые там выступали по российских позиций. Но даже вот эти все, все маленькие страны, они, каждый раз они должны согласиться с каким-то новым шагом. И поэтому там внутри ЕС идет в принципе постоянная борьба. И сейчас выходит так, что Германия, вопреки, скажем, тому, что о Германии еще думали в Украине, скажем, год назад, она скорее внутри внутри Европейского Союза она ястреб. То есть она вот старается работать на то, чтобы все эти маленькие страны, которые находятся под нажимом России, чтобы они не выходили из строя, чтобы они это поддержали. И поэтому, я думаю, и, скажем, популярность Меркель за последние месяцы выросла. <звы> <звы> но, <звы> но с вашей точки зрения, вот этот вот процесс осознавания того, что угроза гораздо быстрее и страшнее, чем весь процесс принятия решений в ЕС, как бы это, это понимание пришло? Ну, в принципе, оно есть среди специалистов, но, ну, понимаете, там просто эти страны, южноевропейские страны, они сейчас находятся в кризисных ситуациях. То есть им, в принципе, там, эти политики, они сейчас в очень, таких, в очень большом напряжении. И они, может быть, и в принципе понимают, что это важно для Европы и для мира и всего такого, но у них как бы сейчас, если им предложить деньги и нажать на них, то они могут с чисто личных интересов решиться на то, чтобы смягчить там позицию по, в отношении России. Ну это это политики, они не думают там, они, они ну, думают о своем будущем и. Да, тем более и, политики, э... которые буквально только пришли к власти либо же да, снова да, будут да, да, скоро да, принимать участие в выборах. То есть мы говорим о том, что ну фактически. Шанса на то, что Европа в скором времени пересмотрит свою систему обороны, систему и понимания всех угроз, что шансов на то, что Европа готова это пересматривать в ближайшее время нет пока что, потому что слишком все тяжело и, и тут мы имеем да, опять же ослабленные южные да. страны и так далее. Структура, к сожалению, громоздкая, неэффективная, и это многие критикуют, что во многих отношениях в Европейском Союзе есть уже принцип большинства, то есть mm -hmm. там не должны все страны согласиться с какой-то политикой glass. Европейского Союза. Но что касается внешней политики, хотя она как бы общая, mm -hmm. там mm -hmm. еще этот консенсусный принцип, и поэтому это, к сожалению, очень медленно все работает. И там внутри Европейского Союза идет постоянное сопротивление между, между разными странами, которые стараются или выйти из строя, или, или придерживать как бы, общий строй, в европейской внешней политике. Скажите, буквально вот последний вопрос будем заканчивать. Согласны ли вы э, с таким мнением? Ну как бы сейчас об этом идет дискуссия, что э, в этом конфликте э, на Западе, скажем, есть две позиции, есть позиция США, которая, э, ну, э, опять же. Ну, не то чтобы манипулируют, а держат, скажем, за пазухой вопрос вооружения Украины. И есть Европа, которая выступает категорически против этого. И что, грубо говоря, Путин якобы добился того, что он в этом плане, ну, как бы расколол Запад, что ли. И может играть, опять же, на том, что вот есть одна позиция и другая. Согласны ли вы с этим? Ну, я думаю, это Кремль хотел бы это сделать. Но на самом деле это все не так просто, потому что... И в США есть разные голоса, там есть некоторые аналитики, которые выступают за поставку. Оружие и есть политики тоже, и тоже политики из обеих сторон, то есть республиканцы и демократы. Которые... Ну, есть сам президент, как бы, который, судя по всему, ну, не особо он, готов. Ну, он такой центрист, я бы сказал, uh -huh. и есть голуби и ястреби. Но есть и внутри Европейского Союза, и внутри каждой страны европейской, ну или может быть не каждой, но большинство стран Европейского Союза есть разные позиции. Например, в Германии тоже есть э, все больше влиятельных э, там комментаторов, которые говорят, нужно украинцам дать оружие, чтобы они Собственно, могли э, вот Ишингер. Э, да, Ишингер mm -hmm. э, и другие и, и тоже и даже внутри партиях это mm -hmm. это чувствуется. Я вот член Зеленой партии и и внутри Зеленой партии І також внутрі соціал-демократійської партії і внутрі християнської демократічної партії є різні позиції на що mm -hmm. очень непростой вопрос. Спасибо вам большое. Yeah. Дякую, що прийшли до нас. Дуже докладно встигли все таки поговорити yeah. на цю тему.